С марта месяца по сентябрь работал да, в финансовой организации в городе Луганске. Они осуществляют операции финансовые, такие как снятие средств с карт украинских и российских. Переводы на украинскую, на российскую сторону, обмен валют. У меня должность была. С старшего руководителя, то есть я управлял несколькими отделами. Для того чтобы центр вообще заработал, необходимо было сначала получить разрешительную документацию на предприятие. Это делалось в министерстве с Народной Республики, а потом необходимо было обязательно получить лицензию Росфингруп финансовый регулятор, который заключил договор с LME и обеспечивал полностью условия, ставил по осуществлению вообще всего финансового рынка, как обмен валют, как и снятие денег. Эта компания получается, как мне сказали, ростовская и у нас мы, да, И мы ежемесячно, и вообще любое предприятие, которое занимается любыми финансовыми операциями, должно было отчислять средства 200 долларов для обменного и 400 долларов для тех, кто занимается снятием бизнеса на счета, не на счета, а для наличные выдавала лицензии на работу.